Доброго дня, як привести близьку людину до віри, ось з цього питання і відповіді на це питання ми почнемо і власне присвятимо цьому питанню всю нашу програму. Ви дивитесь вісті тема дня для вас? В студії працює Анна Черненко. Ні про кого не піклуючись, нікого не люблячи, людина втомлюється від себе самої. Вважає так один із популярних нині авторів сучасності Юрій Зарожний. Тож люди віруючи, прагнуть познайомити близьку людину зі словом Божим. Але як це зробити без травм? Якими труднощами можна зіткнутися? Які типу Пові помилки здійснюємо ми, намагаючись пояснити іншому, що ми робимо для нього добру справу. Про це ми сьогодні будемо говорити з нашим вже постійним гостем Віталієм Дмитровичем Фалієм, священнослужителем, старшим пастором церкви благовість, єпископом об'єднань церков християн віри євангельської, доктором богослов'я Віталію Дмитровичу. Доброго дня! Добриді і перше запитання: ось. Іти до церкви і до Бога. У цьому питанні варто підштовхувати своїх близьких людей, або все ж треба робити якось інакше. І в жодному разі не треба ось цього підштовхування. Кожен раз, коли ми говоримо про віру і про християнство, ми повинні розуміти, що це вибір людина. І від самого початку Бог зробив людину свободним і дав йому право вибору. І в праві вибору людина ніхто не має стояти впереді. Він має зробити свій вибір, за що він буде і в відповіді, и за что он будет получать благословение. Когда мы говорим о христианстве или о вере в Бога, мы говорим о благословениях, которые являются личными для жизни человека. И когда человек делает этот выбор, то он получит благословение. Мы, как всегда, добрые люди и желающие помочь кому-то, нам всегда хочется кому-то подсказать, подстолкнуть, привлечь и тем самым помочь человеку. Но Библия открывает нам интересную истину, что христианство — это жизнь в свободе и не просто в свободе, это доброй жизнью, правильным поведением, целомудренностью, чистотою, кротостью, терпением. И так выбор человека может сделать не то, что мы будем навязывать ему, а выбор человека — это сама жизнь человека. И как человек живет, и как человек поступает, Библия говорит, и по делам вашим узнают, кто вы есть. И когда люди смотрят на нас, и видя наш выбор и нашу жизнь, это должно их заинтересовать больше, нежели то, что мы им скажем. Доброе, Виталий Дмитриевич, а хотя бы пробовать привести людину до веру? Мы можем, даже не можем, мы маем. Желание это доброе, и мы должны это пробовать делать. Но каждая наша попытка привлечь человека к вере, привлечь его к Богу, это наша жизнь. Я заметил одно, что в жизни у нас много желаний. Но самые большие проблемы это в том, что желание доброе, но не знаем, что делать. И получается, как говорят народе, как всегда. И поэтому в желании добра мы должны помочь человеку. И мы должны человека направить. Потому что привлекая к Богу, это значит, мы желаем человеку блага небесное, Божье благословение. Но стоит вопрос, как это сделать? Что мы должны сделать? И стоит ли это делать? Стоит. Это мы делаем с раннего детства, а когда человек зрелый, мы начинаем ему служить служа людям, как служил Христос. Этим самым мы можем показать тайну христианства или тайна небесной Божьей любви. Служа людям, как мать Тереза говорила о своей жизни, когда я служу людям, я открываю Бога, а когда люди смотрят на меня, они узнают Христа. Наша жизнь, наши дела, наши поступки, они говорят, кто мы есть на самом деле. И поэтому через добрые дела побуждайте в людях доброе. Особенно в это время, последнее, когда так мало любви, мало так доброго, мало вот этого сострадательного. Будьте теми людьми, которые именно делают это. И тем самым вы натолкнете человека на новые размышления, на новые понимания. И он получит для себя новое откровение через вас и вашу жизнь. Доброе. А вот с вашей пастырской практикой расскажите нам, пожалуйста, как все же изменяется жизнь человека, которая пришла до вере. И, возможно, с стосунків с близкими людьми тут есть изменения? Когда мы говорим о переменах жизни человека, то мы говорим о том, что мы должны говорить о фактах или говорить о том, что происходит с людьми. Не говоря о конкретно о какой-то церкви, но я уверенно знаю, что все люди, которые посещали храмы, которые посещали монастыри, люди, которые посещали независимо какую церковь, они обязательно, если общались с Богом или вопрошали его, они получали ответ. Я знаю десятки примеров, когда люди ехали в монастырь, Славяногорск, и они молили Бога о том, чтобы у них были дети, и они приобрели детей. Я знаю людей, которые ехали в другие места и вопрошали Бога о милости и Бог являл свое Богоявление в жизни их, и они получали ответ от Бога. Я знаю сегодня примеры с нашей церкви, когда десятки людей были наркозависимыми, молодые люди, имеющие семьи, и семья была на грани развала. Но эти люди понимали, что пришел момент разрушения их жизни, они обратились к Богу, и Бог чудным образом освободил их от наркозависимости. Сотни людей, которые я увидел и вижу очень часто в реабилитационных центрах, которые были алкозависимыми, но у них было желание выбора. Они принимали решение освободиться, и они вопрошали Бога о милости и помощи. И Бог вышел навстречу, восстановились семьи, родились новые дети, родились дети в свободе от проклятия. Я могу сегодня говорить десятки семей, которых только я знаю, которых не было детей по 15 лет, 10 лет, 12 лет. И прошло большое количество лет, когда они стояли перед Богом, вопрошая о милости. И сегодня они держат уже третьего, второго ребенка на руках, не имея 12-13 лет детей. Бог есть Бог отвечающий, Он есть Бог любящий, и Он являет свое Богоявление в жизни каждого человека. Добрый, Виталий Дмитриевич, у меня еще есть вот такое запитание певна упевненість так у людей щодо того, що на шляху довіри часто багато випробувань просто сипляться на людину. Як близькі люди можуть допомогти подавати ось ці випробування? Когда человек учится ходить, есть тот человек, который ему поддерживает руки. Когда человек учится что-то делать, маленький ребенок, кто-то ему содействует или рассказывает или показывает. Когда мы говорим о христианских первых шагах, это подобно владельчеству. И действительно, там и дети имеют проблему с незнанием. А в христианстве, когда мы говорим о зрелости, мы имеем с темными силами, которые искушают нас и отводят нас от Бога. И они приводят нас к новым, к новым согрешениям. Очень важно в этот момент, так Библия говорит, иметь духовных наставников, которые подскажут которые посоветуют. И поэтому, когда мы хотим сделать какой-то выбор в своей жизни, идти за Богом, и хотим что-то изменить в нашей жизни, очень важно найти наставника. Не имеет значения, в какой церкви, какой он конфессии принадлежит, чтобы он помог нам, посоветовал, подсказал, научил молиться. И научил в жизни не идти против течения, а научил в жизни правильно жить, правильно поступать, чтобы когда темные силы восстают, он мог устоять, и ты мог пройти этот тяжелый путь. Когда мы говорим о тяжелом пути христианском, мы не говорим, что христианский путь это тяжесть, мы говорим это борьба. И с Богом очень легко пройти, преодолеть различные испытания, искушения, если только у нас будет вера, доверие и будет наставник. И Бог обязательно нам поможет, Он из Бог отвечающий. Библия говорит, если вы просите хлеба, не подаст он вам камень, и если попросите рыбы, не подаст вам. Змію, он Бог, чого ви просите, він обов'язково вам допоможе. і ще ті і вони допоможуть вам пройти ваше духовне іспитання. Добре, ми з вами зараз говорили про людей дорослих, людей свідомих. Давайте тепер до питання дітей, дитини. Можливо, як з нею поступити? так як привести дитину до Бога? Можливо, з якого віку, і взагалі чи варто маленьку дитину вести до церкви? Душа, много людей ставят себе такие питания. Как правило, люди всегда думают вырастить человек, и он сделает выбор. Но я хочу сегодня сказать всем, к сожалению, бывает очень поздно. Ребенку никогда не нужно навязывать религию, христианство и веру. Ребенку нужно просто рассказывать, что Вселенная сотворена Богом, и рассказывать ему, во что вы верите. С раннего детства мне было, я не знаю, сколько лет, у меня бабушка была достаточно очень мудрая женщина. И когда я приходил к ней в гости, она просто садилась на улице, садилась возле дома и рассказывала о красоте цветков. А потом просто говорила, а это сотворил Господь. Она мне не рассказывала, что Бог сотворил. Она рассказывала, какие красивые цветы Бог сотворил на земле. Она мне очень часто рассказывала о небе, о, небе, о созвездии, она рассказывала о их мудрости, как их изучают, сколько из ученых, которые увлекаются этим, изучают для того, чтобы познать мир. А потом просто говорила, это все сотворил Господь. Никогда она мне не сказала в жизни, иди в церковь. Она никогда мне не говорила, нужно молиться. Она просто всегда мне говорила, все, что ты видишь, сотворил Господь. Когда я ложился отдыхать, она всегда подходила к моей постели и всегда говорила, ангел-хранитель да пребудет с тобою, а Бог сохранит тебя от всякого зла. У тебя все будет хорошо. Спи спокойно, малыш. Она не говорила, чтобы я что-то повторял. Я всегда знал, если бабушка мне сказала, что ангел-хранитель со мной, я был уверен. И прошли годы. Я и сейчас верю, что они со мною. И они охраняют меня. Моих детей, которые маленькими были, я никогда им не говорил, во что они должны верить. Я им все просто рассказывал. Что Бог их любит. Господь их хранит. А самое основное, что с ними ангелы-хранители. І у них все буде добре. Добре. Ми ж знову повернулися до цього, до ваги прикладу, до такого яскравого прикладу, так, який був у вашому житті. І хочу запитати, можливо, щоб стати таким прикладом для іншого, треба провести якусь роботу над собою, помилки, ось ці, побачити свої, якось подолати їх, а вже потім ставати прикладом іншому. В житті дуже важливо не тільки преодолівати. а извлекать и уроки. Я вам хочу искренне сказать, сколько бы мы в жизни чего не изменяли, мы все равно будем допускать ошибки. И как Библия говорит, что нет совершенного ни одного человека, а все согрешают. И когда мы говорим о христианстве, то действительно мы должны на личном примере что-то показать. И мы, которые показываем, мы тоже ошибаемся. Но все же, когда мы в этом усердствовали, то нас, нам есть чем поделиться. А если мы в этом не усердствовали о чем мы поделимся. Поэтому, дорогие, прежде нежели кому-то вы хотите что-то сказать, посмотрите, чего достигли вы. Тогда слушатель вас, он будет слушать вас внимательнее и искреннее. А вообще беседа всегда искренняя тогда, когда искренне ты что-то пережил. И искреннее твое, оно всегда расположит тебе ближе и ближе к тебе собеседника. Добрый. Виталий Дмитриевич, але все ж не в каждого есть такой собі талант, так, ораторський, Мистец. мистецтво, все таки слова. Можливо, не всегда близкая людина знает эти слова. Чем тут может знать, церква, церквя, самый пастор, допомогти, чтобы он стал прикладом для людини, чтобы она шла до вере. Когда-то Христос ходил в свой город, где он родился, и когда он начал рассказывать о том, что он ожидает и откуда он пришел, то Библия сказала такую интересную вещь: нет пророка в своем отечестве. Как правило, близкие, родные друзья не всегда становятся авторитетом, к сожалению. Поэтому я говорю всегда, ищите наставника, который вам бы помог бы кое-что познавать. Когда мы говорим о церкви, то вы сможете увидеть, очевидно, своими глазами то, чего вы не видите рядом с собой. В церкви вы можете найти Бога посредством священника, Его беседы, миропомазания, исповеди, совместные беседы, вопросов, ответов. Для этого в церквах поставлены священники. Бог поставил для того, чтобы они вам помогли познавать духовный мир и общаться с Богом. Не все просто в жизни, потому что мы еще имеем свои какие-то предвзятые понимания. Но есть интересная истина. Это церковь. Ее утвердил сам Бог, потому что Бог особым образом в церкви является свое лице для людей. И через священников Он помогает открыть, познать духовный мир. І потом, приходите в церковь, независимо в какую, і вам священники завжди помогут познати Бога більше і більше. Дякую вам, Віталію Дмитровичу, за пораду, за добре слово і щире слово. Так а для глядачів я хочу сказати лише одне: ми, ну я думаю, принаймні всі наші глядачі з цим погодяться для нашої родини, для наших близьких людей, для наших. Знайомих, яких ми поважаємо і любимо, завжди хочуться віддати все, найкраще, що в мене є, що в нас є. І саме для цього часто ми намагаємося віддати. Якийсь шлях свій, так навернути на віру і м, своїм прикладом, прикладом тієї людини, яка є прикладом для нас. Робимо все для цього. І, я думаю, саме за допомогою нашої програми ми це і зробимо. Тож дивіться на це наступного разу. А у нас у гостях був священнослужитель, старший пастор церкви благовість, єпископ об'єднань церков християн віри Євангельської, доктор Богослов'я Віталій Дмитрович Фалій. Ще раз дякую за те, що ви до нас прийшли, і до побачення.